Мен Журталы ауылдық кітапханасының оқырманы Сағындықов Жасұлан ертегі кейіпкері Алдар Көсеймен таныстырып оқып бергім келеді. Ертегінің аты «Саудагерді алдауы». Бір саудагер жолдастарымен келе жатып, жұрттың бәрін алдаған Алдар мені алдай алмайды деп мақтанады. Осы кезде жолаушылар алдынан шалды. Шыға келді. Саудагер әлгі айтқанын растамақ болып: «Ей Алдар Көсем, алдағыш болсаң мені алдашы», дейді. Алдар Көсе әттеген: «Ей Алдар, қалсам үйде қалған едім. Атыңызды бере тұрыңыз, қалтамды дереу алып келейін. Қалай алдайды, сонда көресіз», дейді. «Жарайды, қалтаңды тез алып келе ғой», деп саудагер түсіп атын береді. Алдар атқа мініп шаба жөнеледі. Саудагер Алдарды кешке шейін күтеді, бірақ ол келмейді. Сонда достары: «Не, Алдар Көсе, өзіңді жер соқтырған жоқ па?» деп мазақтап күледі. Жила-была в одной деревушке девочка красоты невиданной. Мать от нее без ума была, а бабушка ее любила еще больше. Эта добрая старушка купила ей красную шапочку, которая так девочке к лицу. Пристала, что от шапочки ей еще и прозвище дали, и стали везде звать ее Красной Шапочкой. Раз мать вынула из печи пироги и говорит ей: «Сходи-ка к бабушке, понаведайся, сказывают, она нездорова. Да снеси ей пирожок и горшочек масла». Красная Шапочка сейчас же встала и отправилась к бабушке, которая жила в другой деревне. Только идет она по лесу и встречает волка. Волк хотел ее съесть, да не смеет, потому что поблизи дровосеки слышны. Вот он и спрашивает: «Куда ты идешь?» Бедная девочка не знала, что с волком опасно останавливаться и разговаривать, и отвечает ему: «Иду к бабушке, несу ей от матушки пирожок да горшочек масла». Меня зовут Томчук Илья, я читатель библиотеки. Сегодня я хочу прочитать сказку Киплинга «Маугли». Эта удивительная история произошла давным-давно в Индии. Маленький мальчик потерялся в джунглях и заполз в пещеру, где жила семья волков. Волкам понравился малыш, и они решили принять его в стаю и воспитывать вместе с волчатами. Но тут из кустов выскочил хромой тигр Шер-хан. Он преследовал мальчика и считал его своей добычей. «Отдайте мне человеческого детеныша», — прорычал Шер-хан. Волки не дали малыша в обиду, и тигру пришлось уйти ни с чем. Мальчик назвали Маугли, что на языке джунглей означает «лягушонок». 3 года Маугли рос в стае. Волки обучали его закону джунглей. «Мы с тобой одной крови», — говорили они. Медведь Балу и черная пантера Багира учили Маугли премудростям охоты, а вместе со слоном Хатхи Маугли ходил купаться и ловить рыбу. Как-то раз стая хитрых обезьян-бандерлогов увидела, как Маугли ловко скачет по лианам и верхушкам деревьев. Они схватили его и с криками «Ты будешь нашим королем?» унесли в развалины древнего города в глубине джунглей. К счастью, это увидел Балу и позвал на помощь питона Ка. У обезьян не было врага страшнее
страшнее питона. Едва завидев, как они выпустили Маугли и с криками разбежались. Маугли стал бродить по древнему городу и впервые увидел человеческое жилище. В одной из комнат он наткнулся на сундук с сокровищами, но стоило ему прикоснуть руку к драгоценностям, как из-под них выползла огромная кобра. «Я хранительница этих богатств», — грозно прошипела она. «Да ты же совсем слепая!» — рассмеялась Маугли. И прогнал старую кобру в сундуке. Он нашел тяжелый кинжал. «Это холодный огонь», — объяснил мудрый Ка. «Спрячь его и помни, что Шер-хан не забыл об упущенной добыче». Тем временем в стае волков случилась беда. Вожак стаи, старый Акела, впервые промахнулся на охоте. Стая решила выбрать нового вожака. Тут то хромоногий Шер-хан и показал свое коварство. «Я стану вашим вожаком. Завоюем новые земли и забудем, что такое голод. Но взамен вы отдадите мне мою законную добычу человеческого детеныша». «И возьми свою добычу», — раздался голос Маугли. «Иди сюда, полосатая хромая кошка, я сниму с тебя шкуру». Маугли достал холодный огонь и смело бросился на тигра. Трусоватый Шер-хан не привык к сопротивлению но тигр скалил огромные клыки. Маугли победил его и схватил за хвост. «Отныне я вожак стаи». Недолго Маугли правил в волшебной стае. Однажды во время охоты он забрел в незнакомое место на тихий прозрачный ручей. Внезапно он услышал прекрасную песню. Маугли раздвинул ветви деревьев и увидел красивую девушку с кувшином воды. Они с первого взгляда полюбили друг друга. Девушка увела Маугли с собой в деревню, и он стал счастливо жить среди людей.